Здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня я хочу люстру на кухню выбрать. Что мне посоветуете? Ну все, ремонт почти закончила, только люстру на кухню осталось выбрать. С удовольствием вам помогу. Пойдемте. Опять это пришла, которой вечно все не нравится. Когда она уже ремонт закончит? Что это? Ну нет, как-то мне она не нравится. А вот это? Здесь как-то много хрусталя, А вот это вот? здесь наоборот его мало. Нет, давайте дальше посмотрим. Не, ну капец, я походу с ней реально сейчас на 2 часа встряну. Может быть эту? Да, вообще отличный вариант. Да, давайте ее возьмем. Давайте. Ассортимент в Рустудио тоже, конечно, потрясающий. Огромный выбор. Невозможно устоять от этой роскоши. А может быть, нам в серебряном цвете есть? Нет, нету, к Ну сожалению. тогда другую. Другую. Какую другую? Все равно она к первой вернется. Наверное, все-таки первый вариант был самый выигрышный. Ну вот, я же говорил. Ну что, может, оформляем ее? Ну, как-то я, наверное, еще подумаю. Капец, она бессмертная. А ты чего сейчас собралась думать? Ты подвес от люстры не можешь отличить. Ты золото от латуни не знаешь, чем отличается. Ты же завтра все равно придешь и ее возьмешь. Не, ну тут я, конечно, переборщил. Ну ладно, блин, давайте эту. Но мне, конечно, всегда такие властные мужчины нравились. Я вот не знаю даже, что думать собралась. Оплачивай. Ребята, магазин потрясающий. С выбором вам помогут и люстр столько много разных. Приходите. Спасибо большое. До свидания. До свидания.